Почему люди желают мстить друг другу? Откуда возникает эта месть? На таком маленьком расстоянии, кровном расстоянии, они вдруг начинают решать какие-то проблемы с желанием стереть с лица земли или заставить быть рабом. Месть. Может быть, мужчины будут удивлены, но каждая женщина внутри своего мозга пыталась мстить своему мужчине, каким бы хорошим он и любимым не был. Любая жена внутри готова отомстить своему мужу всегда. В ней начинает формироваться такая хищная кошка, и хочется наброситься на жертву. Дальше все зависит от того, если это мудрая жена, она не выносит это наружу, а если это глупая жена, она выносит это наружу. Но у мужчин все гораздо проще. Мужчина, если его интересы не совпадают с мнением противника, он должен его уничтожить. По своему приказу или по чужому приказу он начинает брать оружие возмездия и пытается отомстить. Отомстить физически, отомстить кровно. Просто человека вывести из строя, стереть с этой земли и убрать. Месть – это такое состояние, которое пытается расчистить территорию. Есть объект, он занимает наше пространство, и нам нужно его из этого пространства убрать. В человеке начинает копиться потенциал чисто энергетический для расчистки пространства. И человек начинает направляться в путешествие, в плавание, или просто ему нужно убрать из своей квартиры, из своего маленького пространства, которое он считает своим, убрать чужеродное существо. Должен накопиться энергопотенциал. Когда я проводила самое первое свое занятие с людьми, номерной радаст под номером 1 в течение 3 дней, никого не кормила, затем провела 3 километра и на открытую поляну вывела, попросила каждого закрыть глаза и занять свое место, где ему будет комфортно, поскольку энергополе Земли настроено такими кубиками-квадратиками, люди их отображают как меридианы с параллелями, и у каждого есть зона максимальной оси. Люди с закрытыми глазами разошлись по поляне, и всем нашлось свое место. И тогда я сказала: откройте глаза. И вдруг все посмотрели, что они стоят друг от друга ровненько, на 3,5 метра каждый, в одну и в другую сторону. 3,5 метра в длину и 4 метра в высоту. И это их квадрат, и никто на него не претендует. Никто не столкнулся друг с другом. То есть представьте, 200 человек, и никто на этой поляне не наступил на другого, а все ходили с закрытыми глазами, потому что ощущали энергию, ощутили свой собственный энергопакет. Естественно, я им помогала, я настраивала потоки, но ведь сам опыт по себе, он доказал, если человек находится на своей линии жизни, если он раскручивает свою ленту жизни, для него всегда все готово. И месть не возникает, мести просто не бывает, ей нет места, поскольку все знаки, все готово заранее. А если наоборот, если человек постоянно себя к кому-то примиряет, он желает жить чужой жизнью, вот здесь все и начинается. Сначала он сам же живет чужую жизнь, а затем мстит тому, с кого эту жизнь рисовал. Так люди очень часто мстят известным личностям не потому, что эти личности им что-то сделали, нет, а просто потому, что они свою-то жизнь потеряли. Они наблюдали за жизнью известного,
а где своя жизнь. Пусть она маленькая, пусть это будет гораздо меньше энергопакетов, пусть они будут разбросаны не по земле, а по одному городу, локально. Но так человек спланировал свою жизнь. Но тем не менее он здесь будет ощущать себя хозяином жизни, и месть как ощущение не возникнет. После того, как вы сделаете ритмомеру «Месть», вы полностью освободитесь от желания занимать чужую территорию, поскольку ваша территория по знакам, она всегда готова, и она всегда есть.